Вот просил человек, чтобы показать, как работает стиральная машинка от простого маленького насоса. Здесь идет контакт, вот, на 220 от машинки. К реле, здесь реле стоит, реле убрал. Вместо реле поставил контакт, напрямую идет вот к мотору. Маленькому, там есть маленький мотор. Это неплохо видно, конечно, извиняюсь. Но... В общем, там он стоит маленький моторчик. Он на 9 ватт. Лучше поставить на 12. Потому что если у меня стоял бачок на низу, немножко не хватало давления. Правда, изначально у меня стоял бачок вообще наверху, на станине. Между машинкой была станина, стоял наверху. Теперь, получается, я поставил его сбоку, потому что сверху заливать воду неудобно. Здесь удобнее воду заливать. Это такой импровизированный бачок, вырезал. Из большой такой канистры. Вот получается, когда включаешь, питание подается сюда, только вместо реле он подается прямо на насос. Это насос для аквариумов, для чистки, для всякой такой ерунды. Здесь, правда, его не видно почти. Ну, в общем, он там стоит. Вот, подсоединен к нему этот шланг. Шланг качает напрямую сразу сюда. В этот самый в бак, где порошок засыпается, так же как и в принципе ну, по сути, так же как и от системы от водоснабжения. В общем, вот работает это как-то так. Одну секундочку. Вот. Закрываем. Включаем программу на стирку. Делаем старт. Здесь же стоит простой обыкновенный такой бачок. Ну, большая такая посудина. Миска пластиковая. Под слив. Здесь у меня маленький обрыв плотности воды стоит, чтобы если, к примеру, вода была сверху, когда стояла, чтобы самотеком даже не текла, когда останавливается на сам насос. Вот. Видно, что вода пошла, пошло качать, вода пошла набираться в машинку. Как бы нужно машину, конечно, помыть еще, но там видно, что вода течет. Не добрался еще, руки не доходят. В общем, как-то так.